Маяк «Скорбящая башня». Здесь пропали все. Мы нашли их дневник, полный безумия. А потом услышали его. Стук. Тук, тук, тук. Это был не механизм, это был зов. Наш напарник сошел с ума. Он знал, что свет — это приманка. Он сделал его красным, чтобы призвать ее. Что-то огромное, водное пришло из бездны. Мы стали свидетелями, как живая вода поглотила нашего товарища. Единственный шанс взорвать фонарь, уничтожить ловушку. Взрыв был мощным. Мы сбежали. Но зло не побеждено. Оно просто освободилось. Его голод остался в нас. Поставь лайк и подпишись.